Господа товарищи, я рад приветствовать вас. Продолжим наше путешествие по замкам Латвии. И наша сегодняшняя цель – руины средневекового замка Айскраукла. Но для начала сделаем короткую остановку в месте, которое было заселено, согласно археологическим находкам, уже в первом тысячелетии до нашей эры. Древнее городище Айскраукла возвышается над уровнем реки на 40 метров. В этом месте располагался замок Ливов, упомянутый в хронике Ливония в 1204 году. На вершине холма оборудована смотровая площадка со скамейками, с которой можно полюбоваться живописной панорамой долины Даугавы и закатами. Насладившись местными красотами, переместимся чуть выше, туда, где и находятся руины замка. Вот небольшая есть стояночка. Ну вот доехали. Недолго думая, ступать ли на частную территорию, мы все же пошли по тропинке и, как выяснилось, правильно сделали, так как другого подхода к руинам нету. Сразу скажу, что информация о точной дате постройки замка в интернете очень противоречивая, и мне было не совсем понятно иногда, о каком замке идет речь. Как я понял, эту крепость в описаниях путают со старым замком Альт-Ашираден, который изначально был построен на месте сожженной Ливской крепости. И еще одним замком 13 века, который располагался ниже по течению. Может, я и не прав. Ну что, поднимемся в небо, посмотрим на все с высоты птичьего полета и продолжим наш рассказ. Первоначально Орденский замок располагался на месте сожженной деревянной крепости Лио, откуда мы и начали свой обзор. Но в первой половине 13 века, по другим данным в середине 14 был построен новый замок Ордена Меченосцев в месте слияния Даугавы с рекой Карикста. Позже замок перешел Ливонскому ордену и до 1480 года был резиденцией Комтура. Надо сказать, что до наших времен вообще дошло мало замков Ордена Меченосцев, и удивительно, каким образом сохранился этот. Известно, что в 1633 году замок еще был в жилом состоянии, но в 1680 году, согласно описаниям, от него остались уже одни руины, служившие каменоломнями для окрестных жителей. Статус каменоломни перестал быть в замке в 1960 году, когда было принято решение стены замка укрепить и сохранить. Ну и любой уважающий себя замок должен иметь свою легенду. А по легенде в подземельях замка до сих пор лежит клад, спрятанный туда злым рыцарем, который построил крепость и был в сговоре с самим чертом. И если хорошо изучить все углы руин, то под одним из них и обнаружится тайный ход. Но не все так просто. Клад охраняет змея, которую черт выделил рыцарю специально для этой цели. И если вы найдете клад, змее надо набросить на шею четки, и она станет безопасной. Теперь самое главное. Надо не забыть поделиться кладом с автором этого фильма за подсказку. Подробности легенды вы найдете в описании под видео. К сегодняшнему дню на берегу Даугавы сохранились лишь руины небольшой части замка со стенами и фундаментом. Хочу сказать, что место это очень впечатляет, и оно стоит того, чтобы его посетить. Ну а мы в очередной раз прощаемся с вами. Ну вот как-то так. Огромное спасибо за просмотр. Подписывайтесь на мой канал. Всем удачи. Пока-пока.